новый дом, проблемы одинаковые, разделяем вместе с вами. Но вы должны от эмоций перейти в раз. Нельзя вот таким образом. Вас тут много, нас мало, да еще нас снимают, пишут, там, еще, может быть, подслушка какая-то есть, я уже не знаю. Вы должны понять, что мы такие же люди, как и И у нас тоже эмоции переполняют, у вас одно болит, а у нас другое болит, а мы должны все это обговорить вместе. Я начну с того, что еще год назад, когда эта стройка замерла и, наверное, в течение года не строилась, многие из вас, кто с самого начала стал инвестором этого дома, ходил каждый раз и думал, господи, когда бы хоть началось здесь что-то, потому что кругом куда не посмотришь, да. Да. Давайте мы закроете молодой человек. сказать, срывать, а потом я из за вас еще расскажу. сейчас людям раз... расскажем, как ведут тут без предела творите. Мы расскажем, веду ведем. Когда началась тройка, многие из вас так и правильно обрадовались, что хотя бы этот дом, независимо от того, что другие стоят, начал почему потихоньку строиться. Вы, вы почувствовали, что дом готов к сдаче, тут уже проблема о том, будет сдана или нет, отошла на второй план, на первое вышло качество строительства. Все стали волноваться, что же такой сюрприз нас ожидает, когда мы попадем в эти квартиры. Я вам честно скажу, только благодаря Василию Александровичу вы смогли попасть до сдачи дома в свои квартиры. Посмотреть, что... Уже памятник поставил. что они думают, прекрасна. Да, она забрала, вас Дайте возможность, придете, посмотрите, приходите, подписывайтесь, подписывайтесь. И практика сегодняшнего используете... що це норма чи що? Ви можете помолчати, молодой чоловік. Ви можете помовчати. Значить, ми будемо очитуватися, зараз приймемо рішення, будемо очитуватися перед людьми, які підписали з вами договори. Ви договор не підписали. Ага. А інші, значить, безправді. Нормально. Я Помолчите, товарищ Путин, помолчите. Ну, Слушайте дальше. Такие вот я зайду и на этой категории. Значит, хочу не сказать всем. Конечно, качество обслуживания Нормально. И тут может быть удовлетворяет. Как и качество строительства. Но вы реально должны понять, что можно исправить, а что нельзя. Когда мы приняли этот дом, начали принимать дом, мы цеплялись за каждый, мы принимали места загального пользования, с каждого моменту. Потом пришел такой срок, когда нас поставили перед одним выбором. С одной стороны, жители требуют, ходят, когда дом будет сдан. У некоторых так сложилась ситуация, что уже сегодня надо въехать в этот дом. А у других ситуация несколько легче, они могут еще почитать. И ну, нас как то народ стали жать. С одной стороны жители, которые требовали, с другой стороны строители, которые говорили, что они сдадут э, жильцам квартиры без нас. Мы волки примите загальные места, а мы с э, жильцами будем разбираться сами. То есть мы остались э, между двумя катками. Не дадим, не подпишем акта принятия этого дома, не будет дом сдан не будут дальше продолжаться работы, не получите возможности вселиться в этот дом. И мы под давлением вот этих обстоятельств подписали этот дом. Но потребовали, чтобы в акту приемки дома был подписан акт невыполненных работ. И все члены Державной комиссии подписали это так. И там указаны сроки выполнения недостатков, которые обнаружены в момент строительства это время часть людей, которые сегодня требуют, э, хочет установить свои беспорядки, начали борьбу с э, забудовником. Сначала объявили о том, что качество плохое, потом объявили людям, что перемены не неправильно сделаны. Я так понимаю, что вы здесь не приедете. Серьезно, о положительном решении этих проблем, что они здесь Изучили бы практик, практику дачи домов вообще, всем, в Афганистане, Украине, в Киевской области. товарищи, такая практика, к сожалению, на сегодня существует в всем и в всех домов. Или нет. Обнаружили, вот дом какой-то, по адресу такому то был дан в идеальном порядке, никаких вопросов не было. Приведите такой пример. Или что касалось примеров в Польше. Конечно, э, хотя вы все подписали договор вместования, вы обязывали в случае, если нет, вы будет соответствовать тому, что вы проплатили, обязывали проплатить их площадь или э, иметь возможность требовать вернуть или если эта площадь меньше. Вы это знали наперед, вас предупредили об этом. И, к сожалению, практика 100% сдачи домов кончается тем, что примеры площади не совпадают с начальным проектом. Значит, они подняли этот вопрос. Люди ехали сюда, чтобы не помнили, чем закончилось. Тем, что вы стали подписывать все акты, которые выставлял вам забудовник. Почему? Опять скажу, те люди, которые кучу поднимают, революционеры-провокаторы, они должны были Показать, обратиться в суд, выиграть это дело в суде и сказать, давай, давайте сделать это дело, давайте в суд выиграть, поднять бунт, поднять, чем закон. це ви так ся робите, щоб самі ви провокатори? Значить, давайте так. Я ще разом говорю. Значить давайте так, щоб ми указали. Возьмем тех людей, которые с нами подписали договор и пойдем в и проведем наше собрание. Либо пусть замолчат вот эти провокаторы. Сами вы провокаторы! Провокаторы! Слушайте дальше, слушайте дальше. Не я Нет, нет, дайте я. Вы сейчас говорите о том, какие вопросы у нас были раньше вы не вышли, вы вышли с этими вопросами, когда они действительно стояли. Вы не объяснили людям, что действительно квартиры можно принимать, нужно принимать по тем размерам, которые делают ПТИ. Что предварительные планы были не такие. Вы бы объяснили это людям, люди бы поняли. Да люди это у людей было от незнания. Не от того, что они против вас, против Жека, а от незнания. Сейчас это поднимать не смысл. Значит, да, да, идем дальше. Потом эти люди услышали, что на площадке. Ой, ну досить вже про провокаторів. Давайте по суті. Будем, будем. на Дело в том, что у нас действительно новинально и слушает. Я не буду прибирати камеру. Ми потім будемо посилатись на ваші слова. Ми маємо конституційні права. Ви не знімаєте. Ви просто щоб добре. А не Ви так я вас не знімаю. Я знімаю. Я не все их снимать? Я попрошу убрать человека. И вас не снимают. Снимают просто людей. Уберите, он человек. меня можете не вас не снимают. вас не снимают. Я можно не Я не возражаю. Я Добрый, добрый, Я да, это, это это сущный, ребята, а ребята а все все и... равно, секунду, давайте мы так, дадим, дадим человеку, пускай выскажет, 10 минут, ну по сути, пожалуйста, без оскорблений, пожалуйста, по сути. Давайте а я, по сути. У меня Я просто говорю, к чему да. приводит вот эта необдуманная. познание. Эти люди обратились... Светлана Васильевна, это мы обратились. уже не знаете. Не делите, не делите. Не настраивайте журналистов. Они обратились... Канал. Мы о том, что у нас э, вода. На сегодняшний день мы не возможности получать эту воду. Выключите шум. Мосток. Я не могу. А вы, она была незаконная, но она была. Сегодня, Нет, друзья, дайте мне сказать, что вы это... что... просто в понедельник собирались, никто не мешал вам. Вы говорили, сколько хотите, куда хотите. Вы пишите, сколько хотите, куда. -то. Сегодня я прошу дать возможность высказать и выслушать меня в конце. А потом достанете нас и, и можете проводить здесь собрание, сколько хотите, как хотите, приезжайте не надо высказывать это все. А, это, а я хочу да сказать, это что, что я время. считаю, время разверните. и уйдите. У меня времени нет Значит, эти люди подняли эти пытания, которые действительно проблемные. И решить их не эти люди, никто другой нам помочь не может. На сегодня мы лишились воды. Все пользуются водой. Мы нет, потому что у нас никто не по закону. У них тоже не по закону. У них нет инициативной группы которая поднимает вопрос. Тут не в поднятии вопроса. А суть реальной оценки дела и изучение этого вопроса и знать, в конце концов, мы можем повлиять на этот процесс или нет. А я вам говорю, не можем. И сегодня, продолжая писать всякую писанину, этот вопрос выплывет. У нас есть вода. Была и будет до тех пор, пока никто не помешает. Но если вы поставите вопрос о законности, я вам скажу, незаконно и в ближайшее время законным не будет. Хотите остаться без воды, требуйте законности, но знайте, завтра кто здесь живет, кто делает ремонт, Останетесь без воды. Какие действия дальше? Тут есть много юристов. Мы начнем писать дальше. Жалобы. Мы давайте подойдем. Мы, ребята, Суд будет рассматривать вопрос и решит нашу проблему но какую она не решит вопрос подачи воды она не обяжет водоканал дать нам воду она не обяжет тех из-за кого это не сделано сделать то что они не сделали она обяжет в лучшем случае Забудовных, как не выполнившего условия договора инвестирования, вернуть вам деньги это же вот так решается теперь что касается тарифов Значит, Подождите, а можно один вопрос? Нет, вопросов не будет, я скажу там, конца по Я всех довожу до вашего сведения. Тарифы решаются э, постановлением кабинета министра Соли 529 20 травня 2009 года. В законе о коммунальных услугах не сказано, кто должен рассчитывать тарифы. Сказано, они должны быть рассчитаны. Мы обратились в ГИО. Мы по спасаться да, от башни. Первый раз мы обратились э, в ГИОС, я вам честно скажу, как оно было. Когда спорили с геодомиком, это же, помогали искать того, потому что знали, что на первых парах МИО и никакая другая служба не может сюда А с первого дня нужен, что то эксплуатировал. Без этого не подключат ни вода, ни газ, ни свет, ни лифты, ни все остальное. Они на, э, э, дали мне задание просчитать приблизительно, сколько здесь будет площадь, стоимость площадь. Я обратилась к него. Некоторые из вас кричат, что это незаконная организация. Нам приходили все университета с вашей жалобой, которая была написана. И мы даже с ними обсудили это питание. И я не, они сказали. Э, я им так сказала, если вы, как университет ЖКХ, считаете, что Георг имеет право делать эти расчеты для нас. Дайте мне только справку. Для чего? Я заплатила деньги Георгу за эту работу. На основании того, что они обманули меня, То есть, приняли выполнять работу, которую они не имели, я затребую хотя бы вернуть мне деньги. А на эти Наймут специалиста грамотного возможно того вот из вас попрошу, чтобы вы помогли рассчитать тарифы согласно закону. Они мне сказали, мы такой справки вам не дадим. А я, когда заключ... была в Биоте, там встречалась с людьми, которые приехали рассчитывать тарифы извините. Поэтому я думаю, что Беоти все-таки его уставом, положением этой организации, наверное, все-таки это право дано. Это один вопрос. Рассчете тарифа по одному дому. Я спросила другу -то дома. Когда еще ну, все, что он видел, не знали, то ли они два дома вместе будут Потому что этот дом будет больше готов, чем практически чуть не готов. То ли они по отдельности будут сдавать. Будут ли сдаваться нежилые примещения. И первый расчет я подала без учета нежилых примещений. Нежилые примещения очень существенно влияют на тарифы потому что тарифы можно устанавливать в 2-3 раза больше, чем на филе, и это ничем, никаким законом не оговаривается. Я рассчитала, получилось 5 Потом, когда э можно выяснилось, что дом будет выдаваться в и в с месте я дала данные на следующий дом, и он уже 6.42 был рассчитан, исходя из этих карты. Теперь, Мы пришли в текстураду, право устанавливать тарифы и доставленные в лагерь. Мы должны были представить им расчеты этих тарифов. Мы привлекли в личность идиотов. Они и не ознакомились, не позвонили. Сказали, возможно, они рассчитывали эти идиоты правильно. Но, вы же понимаете, мы не страна, должны оказать себе э, помочь людям. Тарифы значительно высокие, не могли бы вы просчитать по-другому тогда мы рассчитали плановые расходы на содержание этого дома, пришли с ними, они говорят, знаете, ну и защите хоть чуть-чуть еще меньше, и остановились на сумме 520. Поэтому и тогда, и сейчас я вам кричала, говорила, товарищи, к нам придет любая комиссия, куда вы не писали, Верховная Рада, Антимонопольный Комитет, Защита Прав Потребителей, Сельская Рада, Водоканал, у нас уже куча проверок была. И все начнут с того, как у вас рассчитаны тарифы.